Меканя потуси, до-до-до-до-до-до-до-до-да. Как вы поняли, я решила перестать снимать с микрофоном, потому что я послушала, это звучит как-то стрёмно. Короче, сейчас мы будем играть с вами в метель. Да, я поменяла фон. Просто посмотрите, только бокс. Как Schoolboy, Метель, Джокер Шоу, Ice Cream 8, Ice Cream 7, Ice Cream 6, Ice Cream 5, Ice Cream 4, Ice Cream 3, Ice Cream 2, Ice Cream 3, Roblox, Granny 2, Granny 3, Стрелялки, FC Mobile, ну это типа FIFA, Roblox, Тимоха Шалун 1, Тимоха Шалун 1, Тимоха Шалун, ну, 5 на честь Тимоха 1, 5 на честь Тимоха 2, 5 на честь Тимоха 3, 5 на честь Тимоха 4 и еще один Roblox, но это уже, ну, не тот Roblox. Типа, если я его удалю, у меня удалится и основной Roblox. Поэтому это как бы, да, это как-то неприятно. Так, играть. Постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Понятно, история тупая, как и реклама здесь, вот, да. Кстати, ребята, я и так знала, что вчера был Хэллоуин. Ну, блин. У меня Хэллоуин всегда продолжается. Я вчера специально не пошла в душ, чтобы... Да, я шучу! Сегодня я выпущу этот гейминг, я не знаю, все. Это просто моя тупая актерская игра. Сегодня Хэллоуин вообще. Сегодня 31-е. Отмычка. Что, оттуда вопль? Откуда вопль? Оттуда? Да, что тут не может быть? Блин, холодно. Ну ладно. Заметаем след. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Подай мне вон тот вантус, окей? Да блин, тебе что, сложно? Кстати, интересный факт, я очень боюсь вантуса. Да, у меня шиза, да, я параноик, но мне пофиг. Черт. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй заклеить. Угу. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Сейчас будет первое прохождение. Потому что есть 2. Все.
покажу еще вам секретное, о котором мало кто знает. Так. Тут ничего. Блин, надо будет выключать свет. О! Ну как я и знала. Блин, чувак, ты не можешь просто не влазить в эти все проблемки и просто заниматься своей жизнью. Как бы зачем тебе спасать эту девушку? Спасибо. Открываем. Это я знаю для чего. Такс. Да ё-моё. Это не управление, а я не знаю что. Такс. Так, тут ничего. Оп. Осколок нам нужен. Ух, это было близко. Нам надо узнать, что в этом ящике. Вызываем маньяка. Ой, ничего не видно. Да-да. Так, сейчас как бы нам надо забрать ключик из той штуки. А я-то почему экран ты? Так, не двигаемся. Еще, ну, еще. Это было очень напряженненько. Ну, все, вот он. Так. Все, у нас есть ключик, которым мы можем открыть вот эту спальню маньяка. И здесь еще один ключ. Так, здесь 5, там 5, 4, 5, 4, 9. 5, 4, 9, да? Так. 5, 9, 4. 5, 9, 4, да. Там какое число? Погодите-ка. Так, чуть подальше. И это 9. 9. 9, 4. Так, 9, 4, 5. Так, это 4, 5, 9. Ой. Так, теперь нам надо... Там ничего нет. Окей. Что нам надо? Ребят, так, что делать? Сейф? Мне кажется, я знаю, для чего он. Чел, ну ты... Блин, капкан не исчез. Говно. Погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Да, а вот что? Видимо,
И да. Я не знаю, как проходить эту главу вообще. Так, так вот тут. Открыть за рекламу, я не знаю. Я никогда в эту игру играть не буду. Не упрашивайте меня. Нет, у вас ничего не получится, я не буду в это играть. Вы меня не заставите. Это понятно? Да. Фильтры для респиратора. Фильмы для респиратора. Оператора. Генератора. Что делать вообще? Что делать? Если я сейчас проиграю, я в это играть как бы не буду. Все. А что делать? Адель, ты знаешь, что делать? Что делать надо? Черт. Под стол. Я не знаю, как в это играть. Ребята, напишите в комментариях прохождение, как в это играть. А еще напишите в комментариях, как играть в Мороженщика 8, Мороженщика 7, Мороженщика 6, Мороженщика 5, Мороженщика 4, Мороженщика 2, Мороженщика 1, Мороженщика 3, Гренни, Гренни 1, Гренни 2, Гренни 3. Ну да. В 5 ночей с Тимохой. С Тимохой. И желательно, да, напишите про Тимоху, как в него играть. Потому что я, если честно, не знаю вообще. Ну, или. Ну, вот смотрите. Давайте один напишет про как проходить мороженщика. Одного, 8 мороженщика любого. От 1 до 8. Только нужно написать только одну игру, как ее проходить. Вот, например, один человек написал, как пройти Гренни 3. Другой, как Гренни 2. Другой, как Гренни 1. Другой, как вот этого Тимоху, вот это, который не 5 ночей. Другой, как 5 ночей с Тимохой 1. Как 5 ночей с Тимохой 2. Ну и вы поняли. Я сейчас буду играть, и да. Я сейчас буду играть. Я сейчас буду пробовать в это играть, если честно, я не знаю как. И в этом видео были подсказки. Кто их увидел? Тот их увидел. Но мне кажется, я их не показывал. Или были. Я не знаю. Это к моему менеджеру. И к моему монтажеру. А монтажер-то в самой себя это я. Ладно, всем бай, бичес.